Ну что, как говорится, поехали! Эмоции, конечно, дал, адреналина дал. Не нужен тебе такой мотоцикл, брат. Сегодня мы покажем подборку мотоциклов, которые привезли нашим клиентам. От новичка до легенды. Каждый мотоцикл имеет свою историю, свой характер, свой драйв. Мы не просто возим эту технику, мы знаем о них все. Сегодня у нас 5 байков, и все они абсолютно разные. В основном это характер, стиль и скорость. Уличные мотоциклы и для начинающих гонщиков. Начнем с Kawasaki Ninja 400, 2024 год, 2000 пробег. Продаваться будет в наличии. У мотоцикла максимальная оценка 5 баллов, никаких замечаний. Практически новый мотоцикл. Этот байк, который любят новички. Я бы советовал его новичкам. 580 тысяч, но вы платите за АБС, за его управляемость, за скорость, свежий год, 2024, оценка 5 баллов и пробег всего лишь 2000 километров. Я прокатился на нем и скажу, что он очень легкий и маневренный, я его могу удержать вот двумя ногами. Посадка четкая, стоя на двух ногах, она не спортивная, она не лежачая, подойдет вообще гражданскому пользователю, который хочет кататься и даже где-то погонять в междурядье. Следующий мотоцикл у нас Yamaha R7, это 2022 год, 700 кубов, 75 лошадиных сил. Пробег в районе 30 тысяч километров. Этот мотоцикл будет продаваться в наличии. Теперь пару слов. Посадка. Посадка более спортивная. Ты уже стоишь на носочках. Рост 178 сантиметров. Руки чуть-чуть подсогнуты. Это не совсем спортбайк, но гонщиком вы себя почувствуете. Легкий, опять же, маневренный. Выворот руля у него чуть-чуть больше, чем у спортбайка. Поэтому удобно будет где-то в пробках, где-то выруливать, разруливать. Вид обалденный, синий, ямаховский цвет красивый, электронный спидометр, АБС. Интересный, красивый мотоцикл. Он легко входит в повороты, стабильный на выходе и агрессивный везде. Альтернатива. Кто не хочет себе спорт от Yamaha 700 кубов, Yamaha MT-07. Цена 700 тысяч рублей. Очень хорошая цена для Yamaha R7. Следующий мотоцикл очень популярный. Yamaha MT-09, оснащенный системой ABS. Есть без ABS, это версия с ABS-кой. Пробег 12 тысяч километров, аукционная оценка 5 баллов. 850 кубиков, 119 лошадиных сил, 3 цилиндра, надежный двигатель CP3, привез менеджер Виктор. Несмотря на 2016 год, это одна из самых популярных моделей. Лично от себя скажу, что эту модель новичку я не рекомендую. Есть поспокойнее версия, это Yamaha MT-07, возьмите ее на первый сезон. Лично у этой стритухи стоит затемненное стекло, крутая защита радиатора, слайдера от падений. От сильных падений не спасет, но мотоцикл закоцается меньше. Сзади слайдера стоят, чтобы на подкате можно было поднять. Так, в принципе, все. Накладка карбоновая для вида. Ну, вид имеет. Очень популярная модель KTM Duke 790, 2018 год. Этот уличный мотоцикл, мотоцикл для улиц. Внешне очень красивый, резкий на газ, сам лично ездил, подрывает прям с самых низов. Если вы новичок, возьмите что-нибудь поспокойней. У этого мотоцикла 105 лошадей, поэтому с низов он прям подрывает. Хлопает, хлопушка у него весело. История с ним вообще интересная. Мы его покупали с аукциона. Там есть видео, когда мотоцикл японец заводит, а он заводится и глохнет. Но мы все равно его взяли, и взяли его дешево. Здесь что мы сделали? Пригнали в автосервис, посмотрели, продиагностировали, поменяли свечи. Да, свечи не дешевые, там в районе 3500 одна. Мы их поставили 2. Завелся с полтычка, едет бодро. У клиента получается и хороший мод, и дешево, и новые свечи.
КТМ очень долгие годы делали спортивные мотоциклы. И ДНК этого мотоцикла как раз отражает это. Сейчас прогреется немножко, ласточка. Такой он. Подвеска жесткая, газ резкий, но эмоций вам принесет кучу. Очень большой выворот руля, как и у любой стритухи. И очень хорошо и удобно достаю ногами до пола. Напоминаю, рост 178, вот, пожалуйста. То есть мотоцикл легкий. Обошелся данный мотоцикл 390 тысяч рублей. Купил менеджер Александр. От себя скажу, что нереально купить в такие деньги такой мотоцикл. Сейчас 500-550 нужно на покупку такого Дюка 790. Ну и в концовочку врывается легенда Kawasaki ZX-12R 2003 год. Олдскульный мотоцикл. От себя скажу, когда этот мотоцикл пришел, я увидел его приборку, насколько он здоровый и тяжелый. Я не гуглил, сколько он весит. Но если в среднем мотоцикл, там, спортбайк мой весит там 200, то этот, наверное, 250. Я не знаю, я не гуглил. Я знаю, что эта ракета даст вам не эмоции, а скорости, наверное, скорости. Эмоции от скорости. Я вам честно скажу, я на этом мотоцикле не катался, не прокатился. Мне самому страшно. Клиент, который покупал этот Kawasaki, знает, что делает, я уверен. ZX-12R 2003 год. Объем литр 200. 190 лошадок. Пробег всего лишь 14 тысяч. Оценка аукционная 5 баллов. Цена. Цена под ключ до города Владивосток 560 тысяч рублей. Мотоцикл акцизный, то есть повышенная пошлина у него. Купил менеджер Виктор. У этого мотоцикла фантастическая история на самом деле. Когда Kawasaki проектировали ZX-12R, они не просто его изобретали, они хотели сбить Hayabusa с трона. То есть они хотели достичь фантастических скоростей. Даже через годы этот мотоцикл сохраняет свой мощный статус. А теперь вопрос к вам, дорогие зрители. Какой вам из этих всех байков понравился больше? Напишите в комментариях, обсудим вместе. А также подписывайтесь на наш телеграм-канал. Там мы выкладываем все варианты, которые покупаем каждую неделю. Ребят, ну я просто обязан отдать должное легенде и прокатиться на этом спортбайке. Меняется кепка на шлем. Балаклава топовой фирмы Брубик. Я думаю, кто знает, тот поймет, что это. Некоторые спрашивают про шлем. Шлем. Шлем АГВ. АГВшный шлем К1С хорошо подойдет для новичка. Для мотоновичка. Удобная застежка. Ну, как сказать удобная? Надежная застежка. Перчатки фирмы Берег. Такие простенькие, но удобные. Ну что, мои мотобратья? Мои мотобратья и мои мотосестры. Я даже не знаю, как он заводится. Все, заводится с полтычка, ласточка. Скажу, что от себя скажу, он тяжелый. И если меня чуть-чуть накренит, то мне проще спрыгнуть с мотоцикла, а не пытаться его удержать. Спидометр, приборка, я как будто бы в самолете, без шуток. Здесь табло, как в самолете, часы какие-то, навигация, GPS. Как будто я сейчас отправляюсь в космос. Очень тяжелый мотоцикл. Ребят, у меня рост 178, вес где-то 95. Я хожу в тренажерный зал, да, иногда. Но я вам скажу, что катить мне его очень сложно. Ну что, как говорится, поехали!
По этому мотоциклу давайте подытожим. Эмоции, конечно, дал, адреналина дал, сильно не разгонялся, но с места он тебя пытается прям скинуть, прям выплюнуть тебя. Поэтому, если ты не имеешь опыта, никогда не ездил на подобной технике, не нужен тебе такой мотоцикл, брат. Поверь мне на слово.